Как и защитник Отечества, наш клуб «Красная звезда» Молодежная общественная организация провела мероприятие военно-патриотическое целью, которое было показать и то есть посвящи, посвятить, и показать, что такое война. И посвящаем это мероприятие боям зимы 1944 года, которые принесли с собой освобождение большей части правобережной Украины. Начало этим боям было положено не здесь, на Раду, под Радомышлем. житомирско политическая наступательная операция, которая потом переросла в курс операцию. Эпизод боя, который мы сегодня пытаемся пытались реконструировать. Затем последовал еще ряд победных операций Красной Армии, в результате которых уже весной почти вся территория Украины была освобождена. В памяти тех бойцов, погибших и тех, кто выжил в тех сражениях, мы посвящаем свое мероприятие. Уфсинский артем, клуб «Красная звезда». Вот сегодня здесь под Родомышлем происходила реконструкция битвы при Корсен в Сейчас отстреливают патроны, которые остались еще. Вот. Реконструкция заключалась в том, что оборону, немецкую оборону прорывали части Красной Армии. Ну, что и в итоге им удалось. Плохая погода, конечно. На самом деле, самом деле точно такая, как и, как и было тогда. Плюсовая температура, глубокий снег, мокрый дождь. Это все происходило не один день, а в течение нескольких недель. Да. Вот, и в таких условиях мар, нам приходилось сражаться под курсом Шевченковского.